Вкусного всем! Будем сегодня искушать. Буквально. Искушением Янсена. Тушеной картошкой с анчоусами и сливками. В Швеции есть несколько вариаций происхождения названия. То ли по названию фильма, то ли по имени оперного певца и гурмана. Но ясно одно. Таким можно искушать не только Янсена или, к примеру, Петерсона, а в принципе любого мужика, да и некоторых дам тоже. Традиционное зимнее праздничное блюдо Швеции к вашему столу. Искушайтесь! продукты для искушения таковы. Картошка и лук. Мы добавляем зелень укропа и чеснок, хотя эти добавки вовсе не классика. Анчоусы. Я беру обычные итальянские, но есть нюанс. Шведские отличаются по вкусу. И мы поправим это максимально до их вкуса. Об этом позже. Сливки и молоко. Можете обойтись только сливками. Еще из молочных сливочное масло. Панировочные сухари. Они помогут создать аппетитную корочку. И специи, соль, сахар и черный молотый перец. Кроме анчоусов, в общем-то искушение будет из простого. А чем заменить их, расскажем по ходу приготовления. Которое начинается с нарезки овощей. Чеснока кубиками. В классической версии начала 20 века. Его, кстати, не было в рецептуре. Лук очистим и нарежем колечками, потоньше. Кстати, не забудьте прогреть духовку градусов до 200 хотя бы. И перейдем к самому главному ингредиенту картошки. Очистив ее, будем нарезать тонкой соломкой. То есть сначала тонкими пластами, а затем тонкой соломкой. Есть рецепты, где ее натирают на крупной терке. Я бы поостерег от такого способа. В этом случае соус не пропитает всю картошку и она слипнется в слои и будет не то, не все. Поэтому режем на соломку. Толщиной примерно в пару спичек. В общем, тоньше, чем для фри. Нарезанную картошку отправляем в холодную воду, чтобы не потемнело, пока она не пойдет в тепловую обработку. Укроп просто нарежем, просто и мелко. Перед запеканием лук необходимо обжарить и непременно на сливочном масле, в которое, растопив его, конечно, засыпаем лук с чесноком огонь ниже среднего. У нас нет задачи поджарить его. Требуется сделать его мягче. И в конце добавляем сахар и черный молотый перец. Сахар шведы и финны не добавляют, а другие кулинары добавляют, так как шведские анчоусы, как я говорил, имеют другой вкус. Они вяленые и после маринада с сахаром чуть сладковаты. И этим особенно отличаются от средиземноморских, к примеру. Поэтому потушим еще минуту с сахаром и выключаем огонь. Будем наполнять форму. В нашем случае жаропрочную объемом 2,5 литра или чуть больше. И конечно смазав ее сливочным маслом. На дно выкладываем треть нарезанного тонко картофеля. Кстати, у нас на канале есть рецепт, похожий на резкий, но в китайском традиционном рецепте жаркий картофеля. Затем половина обжаренного лука, Сверху половина анчоусов. Кстати, если по какой-то причине у вас их нет, то можно заменить их на маринованную сельдь или пряного посола хамсу, к примеру. Без костей, конечно, у хамсы придется удалить хребет. Это будет уже называться искушение свенца. И, кстати, я не шучу, именно так называется эта вариация. И добавить при этом чуть больше сахара. Хотя с анчоусами просто бомба. При их высушивании они от ферментации получили свой ни с чем не сравнимый вкус. Уложили и присыпем немного укропом. Следующий слой. Треть картофеля. Опять слой лука оставшегося. И слой анчоусов. Тоже оставшуюся половину и укроп. И последний слой, оставшуюся треть картофеля. Заливаем сливками. После этого проверяем, чтобы жидкость заполнила две трети формы. Если не заполнено две трети формы, доливаем еще молоком. Все это мы присыпаем молотыми белыми сухарями я их смолол в измельчителе за минуту из кусков засохшего белого хлеба. Как-то повелось. Хлеб выбрасывать нельзя. А сверху еще выложим стружку из сливочного масла. Его перед этим специально подержал в морозилке, чтобы удобнее было делать эту самую стружку. И отправляем в духовку сначала на 30 минут при температуре 220 градусов, а затем еще минут 45 при температуре 150 градусов. Возможно дольше, проверяйте мягкость картошки. И в конце вот такую нямку достаем из духовки. Ароматище, слюнки не текут, фонтанируют. При аппетитнейшем виде это не искушение, это просто наглое совращение едой. А вкус? Вы обратили внимание, мы не солили блюдо по ходу потому что анчоусы дают достаточно солености. Все просчитано, но желающие, конечно, могут досолить. А еще они в смешении со сливками дают ни с чем не сравнимый аппетитнейший привкус. И этот привкус пропитывает картошку, все слои. При этом кусочки анчоусов у вас выцепить не получится. Они растворились в этом луковом молочном соусе, придав ему именно то, за что и ценят это блюдо. Особенно оно популярно на Рождество. Смоклык молтыт или приятного шведского аппетита. И искушение. А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы.